дети читают стихи. Рудаева Ангелина. Номинация «Мой любимый поэт». Есенин. Лебедушка. Из-за леса, леса темного, подымалась краснозоренька, рассыпала ясной радугой огоньки, лучи багровые. В это утро вместе с солнышком уж из тех ли темных зарослей выплывала словно зоренька белоснежная лебедушка. Позади ватагой стройную подвигались лебежатушки, и дробилась гладь зеркальная на колечки изумрудные. Как и стала звать лебедушка своих малых лебежатушек, погулять на луг пестреющий, пощипать траву душистую. И гуляли детки малые по раздолью по широкому, а лебедка белоснежная, не спуская глаз, дозорила, но не чуяла лебедушка, не видала оком доблестным, что от солнца золотистого надвигалась туча черная. Молодой орел под облаком расправлял крыло могучее и бросал глазами молнии на равнину бесконечную. Взмахом крыл своих под облаком он расправил когти острые и добычу поджидаючи замер в воздухе, распластанный. Но глаза его орлиные разглядели степь далекую, и у озера широкого он увидел лебедь белую. Грозный взмах крыла могучего отогнал седое облако, и орел, как точка черная, стал к земле спускаться кольцами. В это время лебедь белая оглянула гладь зеркальную и на небе отражавшемся увидала крылья длинные. Встрепенулась лебедушка, закричала лебежатушкам, собрались детки малые и под крылья схоронились. Орел, взмахнувши крыльями, как стрела на землю кинулся, и впились когти острые прямо в шею лебединую. Распустила крылья белые белоснежная лебедушка и ногами помертвелыми оттолкнула малых детушек. Побежали детки к озеру, понеслись густые заросли, а из глаз родимой матери покатились слезы горькие. Орел когтями острыми раздирал ей тело нежное, и летели перья белые, словно брызги во все стороны. Колыхалось тихо озеро, камыши склоняясь шептались, а под кочками зелеными хоронились лебежатушки.